Так, всем привет! Как и обещал, дефектовка мотора 3SZ. Toyota Rush, Daihatsu Bigo, Terios, европейцы. Вот то, что человек мотор оставил, ему поставил я контрактный свой, который на продаже был. Ездит доволен. Вот. Разобрал я. Все-таки вот то, что молва шла про поршневую. Ребят, смотрите внимательно. Сейчас буду показывать. Сначала начнем с поршней. Четвертый. Ну ладно, уже пачкаться так пачкаться. Так, сейчас. Подождет радио. Слышите? Это он на кольцах так играет. Сейчас я сделаю вот так. В основном эти моторы, ну вот по ходу движения мотор в сторону вот лобовины. Вот, всегда беру стетоскоп, наушники и всегда слушаю вот здесь. И прошлый мотор, вот то, что менял год назад, и стук именно шел вот отсюда. Смотрите видео. Вот всегда меряю. Все. А вот еще раз возвращаемся. Народ там, мастера, там цепи, не цепи, там муфты, не муфты, зазоры клапанов. Оказывается, ребята, все-таки дело в поршневой. Сейчас смотрите. Посмотрите, вот поршень второго цилиндра. Блин, ёкарный бабай. Во, видите? Я в поршне кольца вижу. Это вот даже не нижняя мертвая точка. Ну-ка, ну-ка, сейчас, подождите. Вон, видите, кольца. Такое ощущение, что поршень усох, бля. Так, пойдем. Ну-ка. Так, четвертый встал. Все, вот он. Посмотрите. Охренеть. Я вообще не представляю. Еще раз повторяю. Моторы масло не жрут, но на поршневой... Блин, судя по состоянию поршневой сверху нагара, бля. Что-то мне с трудом верится, что пробеги 80 тысяч. Или реально они в разнос идут как-то, блин, связано вот с поршневой. С этими люфтами. Сейчас второй. Ну все, понятно. Сейчас по поршням вот покажу все. Так, ВМТ. Слышите? Он и сам гуляет, и на пальце гуляет. Я вот первого цилиндра снял, поршень еще покажу. Посмотрите, он и сразу кольца видно. Охренеть. Не, еще раз говорю, не считая себя крутым мотористом, ну, ребят, имея в продаже контрактные моторы, там, кому как ты разбираешь, ну, как бы сталкиваешься, там, может, головки там снимаешь. Ну, нормальный поршневой, так, само собой, не должно же быть, да? Вот он и стуки. Сейчас на четверть уберу. Да. Ну, примерно так. О! Слышите? Вообще жесть, блядь. Вот вам и стуки. Ну, как я говорю, о, дизельный Раш приехал. У нас не дизельная машина, я говорю, но работает как дизель, блядь. А чё, блин? Вот вам чё. Так, ладно. Все, поршневая. Понятно. Теперь поршень снял, смотрите. Ой, дай бог, блин, поснять. О! Получается на трех направлениях. Вот по ходу движения смотрим. Ну туда. На машине вот так стоит в лобовине. Заводской хон. Видите? Да что ты, блин? Темно ей, блин. Ладно, вот, короче, заводской хон есть. Здесь, понятно, палец на поршне. Вот поршень. Так вот стоит, да? Вот палец. Все. Здесь на юбке сильно нет. То бишь со стороны, левой стороны по ходу движения. На самой гильзе, на блоке. Тоже выработки не очень. А посмотрите, что творится по ходу движения на правой стороне. Видите? Ребят, еще раз говорю, я не моторист, там не супер, не занимаюсь конкретно вот этим. Посмотрите, какая выработка. Посмотрите, что творится. Блин, света не хватает. Ёшкин кот, света ты где? О!
Смотрите. То бишь на 3 направлениях по ходу движения лево, перед и зад на гильзе заводской хон. Все как бы есть. А посмотрите, что творится именно по ходу движения на правой стороне. Все, хона нет. И вот так вот ведешь пальцем. Ведешь пальцем. Сейчас вот так. И вот где-то такая как волна, блин, как выработка уже именно. О! Вот есть чуть-чуть, вот она. Почти под самой верхней мертвой точке. Почти под самой. Вот где-то вот здесь. И прям чувствуется палец такой тык. И как такой легкий-легкий бугорок на гильзе. Такой легенький-легенький. Еще раз повторяю, нету нутрометров. Мне самому было интересно вот разобрать и посмотреть. Ну, дело все-таки в поршневой. Вот то, что молва идет, и люди говорят. Ну, одноразовое чудо. Ну, понятно, везде эти моторы позиционируются. Ну, понятно, азетные там другие темы. Там, как правило, в кольцах делал что там. Ну, вот если вот такой стук, мужики, ну, это все. Ну, если дефектовка показывает, ну, что, гильзовать, да, что смеяться. Он как одноразовый везде, и по мануалу читаешь, нету на него ничего, не выпускается, ни ремонтов, ничего. Ну и смысл. То бишь вот так вот. И всегда вот звук идет больше всего именно вот этот дизельный. С первого и второй цилиндр больше всего. Хотя они тут всего. Да, тут все. Как сосиска прорубля. Ну что смеяться, разве это мотор, блядь. Так, теперь поршень. Поршень. Это юбка левая по ходу движения по установке мотора. Видите, ну нормальные рисочки там туда-сюда. Как бы все. А теперь смотрите, что творится с этой стороны на поршне. По ходу движения правая сторона. Дальше что-нибудь объяснять. Понятно. Еще раз говорю. И болтается он, писец, на пальце, блядь. Ну, видать, улегченные варианты, вот эти все новые моторы. Смотрите. Вообще в жесть, блядь, на пальце. Я понимаю, что палец и поршень, оно должно, но не до такой степени. Посмотрите. О, слышите? Короче, мужики, ни кольца не забиты, ничего. Вот. Все как бы более-менее нормально. Ну, в общем, как бы подтверждение, блин. Одноразовое чудо. Да, при желании можно что-то заморочиться. Но не знаю, я, наверное, не ошибусь, я в каталогах смотрел. По-моему, блин, вся поршневая только в стандарте на них выпускается. Нету ремонтных. А ремонт, ну здесь блок, блядь. Опять я говорю, блядь, что-то делать, мудрить, блядь. Ну да, надо просто вот в Владивостоке, блин, нормальный, хороший мотор найти. Чтобы там не обманули люди, блин. Ну вот поставили человеку уже с какой мотор. Был мотор 6-й вот на реализации. У кого вкладыши проворачивало. Один, еще раз говорю, перегрели. Один просто так забрали. Вот. И вот 2 мотора я сам лично менял год назад. И вот сейчас менял. Вот с этим стуком. Ну вот, дело все-таки в поршневой. И писец, конечно, блок гильзе. Ну, что смеяться. Не-не-не, я даже, блин. Так что, ребята, век живи, век учись. Чего дальше снимать? Смысл? По мне, я уже хозяину отзвонился. По мне, это металлолом. Ну, коленвал, да. Снимем коленвал. Ну, поршневую оставим. А блок, он нафиг не нужен. А вдруг кому-то пригодится? Кто-то захочет заморачиваться. Отдадим за недорого. Доставка за ваш счет. Так что, ребят, вот так вот. Ну, да, а по внешним признакам внутрянки, конечно, мотор в идеале, бля. Бошку снял, даже с мужики снимать бошку не буду. Ну, просто в идеальном состоянии. Башка, ну, просто в идеале. Ну, дело с поршневой. Так что как-то так. Вот. Все. Всем пока. Дай бог всем здоровья. Буду видео по разным машинам укладывать. Вот у меня на Опеле прокладку секануло, блин, писец. Ну, это там тоже видео, еще раз говорю, выложу. Отдельно заморачивался. Ладно, все. Вот он, 3SZ, одноразовые моторы. Или мысль. Или конкретно сейчас начали в Японии мотать
пробеги сматывать и на аукционы выставлять. Потому что на аукционы залазишь, ну смешно. Вот рашики, да, по нашим годам, там пятилетка или кого-то. Ну, в идеальном состоянии пробеги типа минимальные. И стоит реально недорого, блин. Даже вот его под полную пошлину навести сейчас под евро там туда-сюда. Ну, наверное, блин, наверное, все-таки сматывает. Хотя хрен его знает. Может, какие-то дефекты этого мотора. То, что вот увеличенный шток самого поршня, да. Как бы поршень облегченный. Не как старые, помните, да. Вот юбочки были от Блонсерона тут. Здесь они по типу субаровского все пошли. Облегченный, без юбок, вообще практически юбки-то нету, блин, выходной. Понятно, центровка, блядь. И вот это болтание, ну, вообще просто обалдеть, блядь. Конечно, на пальце он болтает с поршнем. Я говорю, еще раз повторяю, такое ощущение, что вот это, блин, все смотришь, блядь. Такое ощущение, что поршня поусыхали, блядь. Вообще во все стороны как-то так проворачивал. Ну, и на пальце. О, ну, вон видно. Вон на пальце вот. Я пытаюсь вот так вот. И он даже на пальце он гуляет, бля. На шатуне, бля. Шатун, да, бля. Длиннючий, бля, мама, не горю. Поршенек малый. В общем, еще раз повторяю. Не моторист. Мне все это было интересно. Найти причину. Причину я нашел. Ребят, дай бог вам всем здоровья. Там кумекайте сами. В общем, вот так вот. А тем, кто автолюбители эксплуатируют эти машины, ребят, если вы такое слышите, смотрите видео, если такие штуки слышите, не разводите себя на деньги. Цепи, не цепи к супермастерам. Там колпачки, там, ой, я имею в виду, головка, там, клапана, это дело муфты, это дело не в нем, это дело в поршневой. Говно одноразовое. Хотя, это мои слова. Я считаю, что японский автопром серийный, еще раз повторю, что сочетание оптимальной цены и качества. Ну, просто вот может быть специфика мотора вот это. Так что, блин, для людей, я говорю, разговаривал с человеком, у него пробег на Раше больше 150 тысяч. Он даже цепь на нем не менял. Свечи, не свечи, сальники, не сальники, маслица вовремя, все. Я сам лично видел на спидометре пробег больше 150 тысяч. Он приехал на СТО у пацанов менял масло. Я с ним разговорился, он говорит, ни хрена, я горе не знаю. И езжу не просто по городу, а там с семьей на природу, там и все. Так что вот так. Ну все, в принципе. Если что, задавайте вопросы.